Глядачам ЮАСу, ми в ефірі пряма мова. Сьогодні відзначається 27-ма річниця виведення миротворчого контингенту із Афганістану. Велика роль у цій миротворчій операції була України. А сьогодні про цю історію та історичні сторінки крізь призму сучасних подій. Ми поглянемо з моїми гостями студії. Поряд зі мною Вадим Киричок, начальник піротехнічного відділення миротворчого контингенту при ООН. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Микола Кривунь, голова Сумської міської Пілки ветеранів воїнів Афганістану, добрий вечір вам. Добрий вечір. Отже, пане Миколу, запитання до вас, скажіть, будь ласка, більше чверті століття пройшло, як закінчилася війна в Афганістані? Чимало часу для того, щоб переосмислити історичну таку справедливість цієї події. Який є у вас сьогодні погляд на цю війну? Ну, я скажу так, поэтому на этот вопрос отвечу так, что на каждом этапе жизненном, после окончания, через какой-то период, вот, этой войне мы давали разную оценку и по-разному воспринимали, были разные ощущения. То есть чем больше времени проходило, тем больше толкований было, поэтому больше анализов, было много высказываний, нашлись люди, которые давали разные оценки, и положительные, и отрицательные, и осуждали, и одобряли. Но я вам скажу так, что самое главное то, что был долг. Мы были все солдаты от рядового до генерала, и был долг перед Родиной. И мы тогда свято верили в том, что если наше, наше правительство, Родина, приказывает, значит, это так должно быть. Это был долг, вот, потому что каждый мужчина с молоком матерью питает то, что он защитник, вот, он, и он должен защищать свою семью, свою малую Родину, батькивщину так называемую, и свою Родину в целом. Даже если нужно, то сложите голову для того, чтобы выполнить свой долг перед Родиной. И мы ее выполняли, потому что нас воспитывали так, это было воспитание, это было в школе уроки мужества, была начальная военная подготовка, где нас готовили к тому и убеждали в том, что мы должны защищать родину. В любом случае мы же селяки и и трапаться на захист кордонов и государственных интересов, а деться межа между государственными интересами и ценностью людского жизня? Этот вопрос нужно задавать больше всего политикам, потому что я уже сказал, что войну начинают политики. И им видней оттуда, потому что на этот вопрос, вот эту межу, ее очень тяжело увидеть. Okay. Але ж коли вийшли на цю війну, у вас не виникало запитання, я хочу або я не хочу, або чому? Ну, вы знаете, я вам скажу так, що что на то время в воздушно-десантных войсках такого не было. Потому что даже многие ребята, вы не поверите, но это факт, ходили к замполиту, писали письма, вот, обращения, рапорта, вот, упрашивали, чтобы их направили в Афганистан. Абсурд, но тем не менее это факт. Это так было. Вот, и очень много, да, были те, которые не хотели, были те, которые, ну как мы сейчас говорим, косили. Но тем не менее это были единичные случаи. Но большинство вот, был такой настрой, было то, что ребята готовы были идти и выполнять свой долг перед Родиной, интернациональный долг, как мы ее тогда называли. О, то есть було чувство патріотизму, було чувство відповідальності, було чувство довга про відчуття патріотизму і відчуття боргому поговоримо далі. Дуже цікаво, пане Вадиме, до вас запитання: історична вага цієї дати, доцільність цієї війни. Як ви на це ну з із своєї точки зору поглянете? Ви також є миротворцем, брали участь у миротворчій операції в Косово. Да я в ті години, коли була афганська. Война, то же самое, служил в морфлоте. Я сам говорю напрямую, я писал рапорт, я хотел пойти в Афганистан. Потому что приходили друзья, да, не в плане того, что там отличиться или какие-то там свои детские. Уже, в принципе, возраст был 19-20 лет, когда уже детство прошло, уже начинается, ну, не, не юность, но уже ты осознаешь свои поступки, отдаешь отчет за них я видел, что действительно это надо. Потому что тогда в стране и было как подъем, что да, афганец, это действительно звучит гордо. Он прошел, он возмужал. Да, он видел там многое. Многие, э, то же самое афганцы, я прекрасные и друзья знают, и товарищи, они не распространяются, как они были. Но они служили, они отдавали и защищали свою родину. Попри те, что завжди мала из зрада, так? Вы знаете, я не хочу говорить на эту тему по поводу зрады или не зрады, но я считаю, что большинство населения нашей страны тогда Советского Союза именно воспринимали это как свой долг, угу. потому что то же самое с тех времен было. Если кто с ребят не служил в армии, с ним ни одна девчонка не захочет встретиться тоже, ну, он чувствовал себя как ущербный, не ущербный, но, но явно... Таки, э, э, цю войну развязал Радянский Союз, так, и она же завершилась капитуляцией. То есть сын этой войны. Чи мало людей загинуло? 2360 украинских солдат. Да, действительно, вот идешь на кладбище, смотришь, этот в Афганистане погиб, там памятник тоже, там летчики, танкисты, просто даже обычные ребята, которые пехотинцы, пехота, обычная пехота. Mm -hmm. Конечно, жалко. Действительно жалко, потому что это, я считаю, что свет действительно наших, не то, что там даже войска, а население. Потому что они честно защищали именно свои идеалы. Пане Микола, как война позначилась на вашем жизни? Расскажите, это было відчуття интернационального обов'язку? Чи был страх, чи не было страху? Ну как позначилось? Дело в том, что этому значению как-то в то время мы не придавали значения. Мы прекрасно понимали, что есть долг, и мы ее должны выполнять. Да, мы бы свято верили, что в то время, что мы делаем правое дело. Вот, хотя после того, как прошло время, мы, я уже говорил, что делали, давали этому всему разную оценку. Вот идет переосмысливание, потому что с возрастом меняется некоторые моменты в жизни. И тому, что было, допустим, происходило, давал одну оценку, через какое-то время ты уже смотришь другими глазами и даешь уже другую оценку. Вот ты какие сейчас погляд, вот сейчас какая оценка? до ценности и вины. Уже чимало товарищей, я так уважаю, вы втратили у цей вины. Все, кто воевал, любая война, она не может пройти без потерь. Потом мы тоже теряли вот, своих ребят. Я каждый год 15 -го февраля, после митинга, э, с ребятами идем на кладбище. И обхожу все, как председатель, обхожу все могилы, потому что мамы погибших, довы, то есть жены, они уже идут к могилам и там накрывают, то есть вспоминаем. Я обхожу все могилы. Вот, э, ну, это традиция, я считаю, что так должно быть, потому что почтить свою память э, этим ребятам, вот, uh -huh. которые отдали. Вот. Ведь мы никто не был застрахован. Все мы были, как говорится, на одной линии. Только кому-то повезло, а кому-то не повезло. Значит, такая судьба. Мы... ну, это я так рассматриваю, потому что... Да сама выполнял свой, свой интернациональный обов'язок, Какую боевую миссию выполняли? Ну, как боевую миссию? 103-я воздушно-десантная дивизия «Бамиан». Бамиан – это отдельное подразделение, которое находилось на высоте 2 километра 800 метров. Вот. До, доступа туда каких-либо подъездных путей не было, только вертолетом. Да, тяжело, да, но, вы знаете, я не встречал, и вот сейчас анализирую и не помню, чтобы кто-то там скулил, плакал, вот, кто-то там стонал. Как-то, вы знаете, вот был коллектив настолько дружный, настолько друг друга поддерживали, настолько, что Единый дух, подвал. да, это единый дух, единое целое, и мы прекрасно знали, что в любой момент даже, ну вот так вот, без каких-либо преувеличений, я скажу, что даже вот анализирую, сколько, то даже если бы сложилась ситуация, это, наверное, а то вы были друг за друга наверное, жизнь отдать. Вот есть такой пример это 103-я воздушно-десантная дивизия, 57-й, 357-й полк. Есть герой Советского Союза, Корявин Саша, который закрыл своего командира Андрюшу Ионина, который сейчас в Беларуси возглавляет одну из афганских организаций. Вот, то есть ценой собственной жизни он за спас своего командира. То есть я не зря эти слова сказал, и не просто так. Это действительно было, вот это действительно... Mm -hmm. Было такое, было, имело такое место. От ви говорите про те, що йшли за покликанням. Наскільки так палко горіли серця, що не виникало запитання, чому треба йти захищати? Що можете сказати з приводу нинішнього патріотичного виховування нашого покоління? Ми бачимо, що зараз розгорівся конфлікт на сході нашої держави, який не вщухає. І як ви можете прокоментувати? Ми бачимо, як ці повістки роздавалися хлопцям, так по місту шукали, виловлювалися десь під супермаркетами виписувалися. Змінилося якесь ставлення до батьківщини? Що саме змінилося? І що для цього потрібно зробити? Ну, я немножко здесь так на этот вопрос смотрю под другим углом, под, в другом ракурсе. Почему? Потому что мы сейчас говорим о тех ребятах, которых вылавливали, но мы не говорим о тех добровольцах, которые бросили все, одели форму, уже в некотором возрасте, учителя, инженеры, колхозники, бизнесмены, все пошли и стали в один строй и пошли защищать в добровольческих. Мы понимаем, что вооруженных сил практически на тот момент их как таковых не было. То есть всю миссию выполняли добровольцы потом уже наша армия, как говорится, формировалась уже mm -hmm. по ходу в ходе бо боевых действий и в ходе войны уже ну, начинали. И я бы хотел сказать, что ну, не, нельзя так однозначно говорить, что все, да, есть э, отдельные ребята, которые вручали повестки и показывали, об этом много говорили. Но э, я э, вижу, так как я занимаюсь уже очень давно военно-патриотическим воспитанием, вот, и даже афганцы, которые первые, ну, как называем афганцы, войны афганцы, которые э, пришли первыми, э, в самом начале создавали центры или клубы военно-патриотического воспитания. Был «Юный десантник», потом «Омега». Вот. Потом государство создало на, при освите, при городском отделе образования Центр, военно-патриотического воспитания, это в парке, где парашютная вышка. Да, мы помним, как эту вышку отстаивали, когда, которую хотели на металлом порезать. И мы прекрасно понимаем, как это все восстанавливается. Но мы знали, что это нужно. Почему? Потому что на тот момент плавно уменьшалось часы начальной военной подготовки. То есть в школах практически то, что было раньше, оно сводилось к нулю. Вот так потихоньку. И я считаю, что отсутствие от этого военно-патриотического воспитания, то, что должна заниматься школа, вот, оно как-то было упущено на этом этапе. И вот это все повлекло то, что мы имели это первый вопрос. А второй вопрос, то, что государство как не уделяло, и сейчас оно очень мало уделяет. Говорят, да, есть указ президента, но очень мало уделяется внимания. В прошлом году был создан, мы по новой создали в связи с этими событиями, в связи с тем, что нужно это делать. Вот мы прекрасно понимали, потому что я тоже выезжал в район боевых действий и видел это все реально. Вот. И мы создали центры допризывной подготовки вот, молодежи и сумщины. В том же в парке переформатировали его и вышку восстановили. Сейчас написали программы, мы, эта программа рассчитана на работы с военкоматом. То есть у нас есть вот акцент на тех ребят, которые должны призываться до вооруженной силы. Вот, но пока идет ремонтная работа, мы рассчитывали их закончить очень, очень быстро, но есть объективные и субъективные причины, которые затянулись и... Государство не участвует так, как хотелось бы. Угу. Пане Микола, не перший рік займаєтесь патріотичним вихованням, працюєте з юнаками. Як покоління щороку змінюється чи ні? складніше, простіше працювати? Яке особисте враження? Ну я так би не сказав, що хуже. на все, все время, вот, за все время, за 10 лет последних возьмем, да, вот, есть и все время, вот, приходят группа, да, в сентябре месяце приходит группа, скажем, 30 человек, вот, среди них я уже вижу, кто будет заниматься, а кто не будет заниматься, то есть оно видно, вот, и они приходят те, как, как говорится, Мечтатели, которые думают, что они одну тренировку побудут да, и уже станут суперменами. Но когда они понимают, что это тяжелый труд mm -hmm. со дня в день, вот нужно пролить много пота для того, чтобы что-то достичь, они просто уходят, но есть те ребята, которые действительно хотят, их вот с 30 остается там 15, 17, 18, которые... Стойко э, видержувати ті нагрузки, які є, і показують результат. Пане Вадиме, запитання до вас, скажіть, будь ласка, всі війни за однаковим сценарієм розпочинаються. Якщо проаналізувати не тільки Афганістан, можна там, я не знаю, Сербію, Косово, поговорити там про Сирію, останні війни? В принципі, я думаю, я думаю, так. Да. Но я обычный солдат, то есть я выполняю свой долг. В частности, как Косово, да, наш контингент в Косово был именно миротворческий, как кинолог, среди очень многих стран мира. Нашу страну... Выбрали, как здесь находятся лучшие специалисты, чем в Америке, во Франции, в Канаде. Был отбор. Приезжали с ООН, с ООН именно специалисты, которые оценили работу. Алла сценарий, однако в причины религия, политика. В Косово в основном была религия. То же самое были мусульмане и православные. То же самое мечети, храмы. В одном селе иногда была рядом мечеть, и даже мусульмане были против, чтобы православные поставили свой храм. Что говорит вообще история? Там, где раз спалахнула вина, что удается загасить это вооружение полом я? Было бы желание, я считаю так, было бы желание политиков, которые могут сесть за стол переговоров и действительно поставить все точки над «и». Пан угу. Пане Микола. Вот что вы скажете? 27 лет прошло, но мы видим, что там стоит, остается противостояние между маджахеды, курды, талибы. То есть напряженная ситуация осталась. Войну очень легко начать. Но не так просто ее остановить, потому что в ходе ведения боевых действий. Вот, в ходе войны э, там начинает присутствовать своя атмосфера, где начинает действовать, где не работает закон, там начинают действовать свои правила, вот, за которыми играют. И э, потом, потом, оно затягивается на года, потому что человек, который, мы берем Афганскую войну, скажем, за 9 лет, за почти что 10 лет войны, он вырос уже, э, парень, то э, уже ему объяснить или заставить или чтобы он сознательно добровольно пошел там обрабатывал землю или где-то на производстве занимался бизнесом и так далее это уже тяжело почему вообще Потом... здуринова на краина 27 семь роки все одно отрывает вина ну потому что во первых сам народ горцы ну горцы они горячий военничий, народ да. воинничий народ вот и в Афганистане не вдавалось за всю, как мы помним, историю еще никому завоевать. Угу. Переходим тогда до событиям в Украине, на сходе нашей страны, на Донбассе. Есть ли небезпека того, что эта зона перетворится в буфер, где постоянно будут збройні конфликты и противостояния? Как вы думаете? Я думаю, что очень большая вероятность. Почему? Потому что опять... Мы сейчас рассуждаем как простые обыватели, но есть другие понятия, есть бизнес, есть интересы других государств. Вот. И, допустим, та же Россия, она, например, может, ну, как, я так думаю, что она Украину рассматривает не как брата, как они говорили, как братские народы, а как все время мы выполняли какую-то функцию, давайте вернемся еще в древние времена. Вот. Так как только Украина пыталась где-то что-то, самое, ее все время почему-то при помощи силы ставили в те рамки, в которых она находится. Пане Вадиме, что вы можете додать? Ну, я полностью согласен с этим мнением. Единственное, я почему говорю, что с нашей стороны мы выполняем, как я уже и говорил, свой долг. И мы, что возможно, все сделаем для того, чтобы это все прекратилось. Что можно вас успешно пояснить, как людям донести Щоб не брати участь у цих протистояннях, як оце щось спільне знаходити, аби йти на діалог. Пане Микола, всі так замовчали. Да, От, то, хочеться ос, просто, не просто вопрос. цей ефір згадати, 27 му річницю, а напевно, щоб вивести якусь формулу. Як уникнути війни? Як не брати участь у цій війні, як знаходити, знаходити компроміс? Я, моє мнение, це лично моє мнение. Я думаю, що якщо це захотять. Великий мир сего, если их можно так назвать, то эта война она прекратится, если она будет, если будут те, кто там наверху заинтересованы, то они ее, она прекратится. Если нет, то она не будет прекращаться. Пановодыма, да, да, ты, че еще с этого приведу? Я затрудняюся. Ну, Крас читала да. і переглядала документальні стрічки перед тим, як готувалася до розмови з вами. Є інформація, що із Пакистану так приїжджали люди, які фінансували і вимагали продовження війни в Афганістані. Тобто, ми бачимо, що війни по суті комусь вигідні. Я не располагаю таки, такой информацией, но я не исключаю то, что, потому что мы прекрасно знаем, что Пешевар – это была зона, где находились люди, которые якобы в тени, но тем не менее они дергали за ниточки. А те полевые командиры, большая часть их, они являлись просто куклами на кукловодных шнурках, они выполняли то, что им говорили. И скорее всего, что любая война, я уже говорил, что она имеет под собой, во-первых, и... Ну, денежные потоки и так далее и так далее Если... Люди вже отримали больший от этого всього то їм, конечно, не вигодно, щоби та война И они, возможно і наставили на тому, щоб она не закончилась і продолжалась, понимаете? зараз багато політологів розмірковують над тим, що треба, аби загасити конфлікт на Донбасі. І як один із варіантів це введення миротворчого контингенту, пане Вадимо. Ви брали участь в миротворчій операції. Скажіть, це може вичерпати конфлікт? Як конфлікт загасити? То же самое, как миссия он она обеспечивает правопорядок, то есть на территории. Как, то же самое, как мы делали в Косово. Чтобы не было каких-либо противостояний. То же самое, работаем обычную работу, делали в Косово полицейских. То есть, хождение по следу. То есть, если где-то там у кого-то залезли в дом, там что-то украли. Наши сотрудники выезжали на места происшествия, ходили по следу, раскрывали преступления. То же самое обследование на взрывчатые предметы. В частности, как мое отделение занималось, то есть обследование предмета в аэропорта, в аэропорт то же самое обследование вещей, чтобы не перевозили оружие, какие-то наркотические вещества. То есть там были три специализации. И в принципе они поддерживают правопорядок, то есть выполняют функции полиции. Мы не в частности и в Косово не выполняли функции военных. Да, были конфликты, когда пришло, приходилось участвовать. Ну как участвовать? И именно когда были в городские противостояния, что и, к сожалению, были очень с нашей стороны много и раненых, и один погиб, то же самое в Митровице в 2008 году. К сожалению, такое было. Потому, Пане что... Микола, ну может миротворчий контингент, например, вщухнутый и владнаться конфликты? Нет, Вщух... он может только ее где-то сбалансировать, где-то урегулировать, врегули... может быть, где-то приостановить, но, но полностью остановить миротворческий контингент, это мое мнение, я думаю, что не может. Потому что, я уже сказал, и как я вижу, что должны быть заинтересованы люди, которые посылают туда и которые э, дают угу. команды ведения боевых действий. Они в первую очередь, если будут заинтересованы, то это все локализуется. А миротворческий континент, он потом только поможет сбалансировать для того, чтобы навести порядок, и для того, чтобы приостановить какие-то там разбои, оставшиеся. И відновити, так, народное господарство? Да, ну да, да, того, да вот это, это миротворцы только так могут Пане сработать. Микола, сегодня мы вшановываем войну интернационалистов, и, конечно, что мы бы хотели поговорить и про ваше социальное обеспечение. Мы связались с заступником начальника департамента социального захисту населения Людмилою Петровной Мусиякою. Она Вона з нами на телефонному зв'язку, отже, хотілося у неї поцікавити, яким чином вшановують воїнів афганців і що саме держава в цьому році для них зробила. Взагалі, в органах соціального захисту населення на обліку перебуває більше 10 тисяч учасників бойових дій, і з них 3 тисячі це саме воїни-інтернаціоналісти, які приймали участь у війні в Афганістані. Ці люди отримують пільги, передбачені законодавством відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту. Це і знижка по оплаті за житлово-комунальні послуги, і їх не торкається. Саме учасників бойових дій інвалідів війни не торкається обмеження щодо надання пільг з урахуванням доходу. Це забезпечення санаторно-курортним лікуванням. Більше 700 путівок ми отримали в минулому році. Десь 150 путівочок отримали саме воїни інтернаціоналісти. Крім того, за рахунок коштів обласного бюджету підтримка іде сімей, які втратили годувальника. 88 членів сімей загиблих учасників бойових дій на території Республіки Афганістан отримують щомісячну матеріальну допомогу в минулому році. До листопада місяця ця допомога становила 500 гривень на місяць. А до листопада і по сьогоднішній день тисячу гривень на місяць це таки досить суттєва підтримка тих сімей, які саме втратили годувальника. і в січні, в лютому цього року ці кошти виплачені. Кошти на цей рік передбачені трошки більше ніж мільйон гривень. Ну що Тим ж того... Людмила ще щиро дякую вам за цю інформацію, пане Миколо, як ви прокоментуєте? Чи відчуваєте, чи відчули в цьому році підтримку з боку держави? Ви очолюєте міську спілку воїнів афганців От що б хотіли побажати, чого не вистачає, як, з якими проблемами стикаєтесь? Да, я согласен с тем, что идет э, льготы на коммунальные платежи. Э, путевки, да, сейчас урегулирован вопрос, никто не может сказать. Да, здесь я согласен на 100%, что это так. Вот, проблем у нас с лечением нет. Но есть существуют другие проблемы. Вот э, Это э, квартирный вопрос, я вот хочу его раскрыть более-менее, потому что я вам скажу так, что в городе Суммы, только в городе Суммы, 162 человека афганцев и 13 человек инвалидов вот, э, стоят на На ми знаємо, ми сьогодні, до речі, спілкувалися, і Людмила Петрівна сказала, що востаннє це проводилось у 2013 році, ну, да, коли віддавалися ключі від квартир. Програма завершується, але все ж таки останнє запитання: скажіть, будь ласка, в чому сенс збереження пам'яті про війну в Афганістані? Ну, я скажу на цей вопрос, отвечу так: що тот, хто не пам'ять прошлого, у того не буде будущего. Пане Вадиме. Ну, то же самое хочется сказать. Пока мы помним о тех ребятах, друзьях, товарищах, которые погибли не только в Афганистане и в Косово, и в АТО, они будут жить. Они будут жить, когда мы о них забудем. Тут, к сожалению... Все Мы пропадет. здоровья, благополучия, радости и миру вашим родинам. Что ж, резюмую, что могу сказать, что... Що... Одним війнам немає кінця, інші завершуються тяжким перемир'ям, і тільки з війнами ми починаємо цінувати мир. Я всім бажаю миру. Бережіть себе і своїх близьких.